Всех приветствую вас, дорогие друзья! Сегодня мой рассказ будет о северокорейском препарате для излечения, а не лечения гепатита, цирроза и различных дисфункций печени. Препарат предназначен для лечения заболеваний желудочно-кишечного тракта, который производится в Корейской Народной Демократической Республике компанией Пуган. Эта компания Пуган производит такие эффективные и зарекомендовавшие себя препараты, как инъекции Кэмдан-2, о которых я рассказывал ранее, таблетки Кэмдан-5, лень лезть в холодильник их доставать, препарат для восстановления сосудистой системы Royal Body Fresh, вот такой он тоже достаточно известный, и препарат для лечения заболеваний мочевыделительной системы Royal Body Fresh, тоже капсулы, вот такие. Вся продукция этого производителя изготавливается из растительного и минерального сырья, которое выращивается в естественных природных условиях и не содержит никаких химически синтезированных компонентов. Современные технологии обработки сырья в сочетании с аюрведическими рецептами древних целителей Кореи и Китая, ну и Индии, наверное, тоже, они, ребята хитрые, собирают с разных мест, позволяют компании Пуган изготавливать лекарства, способные полностью излечивать те заболевания, которые объявлены современной коммерческой медициной как неизлечимые. Препарат Камин, вот так выглядит коробочка. Называется он Камин Liver Care Гепатопротектор. Здесь на русском языке, кстати, тоже есть. Вот так выглядит баночка. В баночке содержится 50 капсул. Препарат предназначен для лечения вирусных гепатитов А, Б, С, Д, Е, F и G. Точнее, вирусные из них это не желтуха, а это желтуха. Я неправильно немножко сказал, но я думаю, все меня поняли. В активной и хронической стадиях, а также цирроз печени, жировой гепатоз, первая стадия рака печени, хронический гастрит и последствия интоксикации печени на фоне отравления алкоголем, антибиотиками, химическими лекарствами, в том числе и химиотерапевтическими препаратами. Кроме перечисленных заболеваний, данный препарат предназначен для лечения пониженного давления артериального, то есть гипотонии. В отличие от других препаратов, предназначенных для лечения вышеуказанных заболеваний, данный препарат не имеет никаких побочных действий, не имеет никаких противопоказаний. И, внимание, лечебный эффект проявляется практически сразу после начала приема препарата. Это заявлено компанией-производителем, и об этом же заявляют и пациенты, которые его применяют. Фармакологическое действие препарата заключается в стабилизации клеточных мембран печени, активизации клеточного метаболизма и эффективного снижения активности фермента трансаминазы. Компоненты препарата активируют функции лейкоцитов, лимфоцитов и фибробластов, активируют выработку естественного интерферона, блокируют размножение вирусов на молекулярном уровне и уничтожает патогены, то есть вирусы. Препарат предотвращает разрушение структуры клеток печени, усиливает кровообращение и запускает процесс восстановления активных клеток эпителия печени, паренхимы. Феноменальное действие препарата можно наблюдать достаточно быстро после начала приема препарата. Выражается это феноменальное действие в том, что возрастает аппетит, и, кстати, поэтому полезно применять при анорексии, прекращается понос, вызванный дисфункцией печени, ощущается прилив сил и общего тонуса организма. И если препарат применять как средство для лечения алкогольной интоксикации, а так его тоже можно применять, после неумеренного приема алкоголя,
то можно также быстро наблюдать прекращение жидкого стула, прекращение головокружения, и наступает быстрое отрезвление. Применение препарата при болезни Боткина и после нее быстро восстанавливает цвет лица и белков глаз. Поскольку препарат воздействует не только на вирусы гепатита, а также на широкий спектр вирусной инфекции в целом, полезно применять препарат в качестве протектора при эпидемиях вирусных инфекций. Заодно и печень подлечите, и грипп не схватите. Компоненты лекарства повышают иммунные функции организма, оказывая комплексное влияние на общее здоровье пациента. Особое внимание необходимо уделить применению средства при и после приема антибиотиков. Антибиотики современные очень сильно сажают функции печени. А также препаратов химиотерапии, это вообще отдельная история, и других химически синтезированных лекарств современной фармакологии, в побочных эффектах, к которым указываются повреждения печени. И если среди вас есть люди, которые внимательно читают побочные эффекты к тем таблеточкам, которые нам продают в аптечках, то список побочных эффектов и повреждений гораздо больше, как правило, чем то, на что само лекарство воздействует. В отношении гипотонии препарат быстро снимает сердечные проявления при пониженном давлении, головную боль и потерю сил. Теперь о способе применения и дозировки. Стандартная схема применения для взрослого человека – 3 капсулы по 3 раза в день после еды. Для детей до 6 лет 1 капсула 3 раза в день, и для детей с 6 до 12 лет 2 капсулы 3 раза в день. Это лечебная схема. Теперь про схемы лечения. Про длительность лечения. Все виды вирусного гепатита в активной стадии 3 или 4 месяца в зависимости от запущенности заболевания. Цирроз печени, первая стадия рака печени, жировой гепатоз, а также тотальное уничтожение печеночных вирусов от 6 до 8 месяцев постоянного приема препарата без промежутков. Гастрит излечивается за 40 дней. Дисфункции печени при химической интоксикации, в том числе алкоголь и антибиотики, 1 месяц приема препарата. Для лечения гипотонии применять по стандартной схеме приема, о которой я говорил выше. Для предотвращения алкогольной интоксикации и быстрого отрезвления организма применять 3 капсулы сразу после приема алкоголя. В качестве профилактики печени и желудочно-кишечного тракта необходимо принимать 2 раза в год курсами по 1 месяц, по 2 капсулы 3 раза в день. Лучше всего весной и осенью, дабы совместить это с вспышками эпидемиологической активности гриппа и ОРЗ. Естественно, тоже после еды. Производитель держит в секрете названия растений, из которых выделяют растительные компоненты, а также способ извлечения этих компонентов. Однако указывает, что каждая капсула содержит 5 мг следующих веществ: скалептин, глицеризин, кахетин, кверсетин, но не указывает, в каком процентном соотношении они смешаны. Срок хранения препарата 3 года с момента выпуска. Ориентировочная стоимость за упаковку, которая содержит 50 капсул, составляет около $38 США, в зависимости от того, в какой стране этот препарат продается. Он бывает не только в России, и в Германии тоже. Внутри упаковки есть инструкции на корейском, китайском, английском и, как ни странно, русском языках. Необходимо сказать, что в каждом конкретном случае заболеваний необходимо индивидуально подходить к составлению лечебного плана и опираться не только на интуицию и инструкцию, но также и провести необходимый комплекс исследований и анализов, как минимум анализы крови,
общий анализ, а в том числе и на наличие вируса, показатели печеночных ферментов, в том числе билирубин. Желательно сделать УЗИ брюшной полости, а иногда и более сложные и не очень приятные исследования, в зависимости от сложности заболевания. В некоторых случаях, как, например, при химиотерапевтическом лечении онкологических заболеваний, необходимо помимо данного препарата назначить и другие в составе комплексной терапии. К примеру, минеральный комплекс. Вот минеральный комплекс северокорейский вот такой, это инъекция. И есть еще и в капсулах. То же самое, вот такой. То, что я вам показал, содержит около 50 активных природных компонентов. И в инструкции по применению к этому минеральному комплексу, помимо основных назначений, особо указывается, что он очень эффективен при химиотерапии, поэтому назначать их надо вместе. Будьте, дорогие друзья, осознанными, будьте бдительными, будьте внимательными по отношению к себе, не занимайтесь самолечением и не слушайте статистов в белых халатах. Будьте внимательны к себе. Всем спасибо, всем пока, до новых встреч. Люблю, целую.